Это было давно в королевстве Приморской земли. Там жила и цвела та, что звалась всегда, называлась Аннабель-Ли. Я любил, был любим, мы любили вдвоем, только этим мы жить и могли. И любовью душа были оба детьми в королевстве Приморской земли. Но любили мы больше, чем любят в любви, я и нежная Аннабель-Ли. И взирая на нас, серафимы с небес, той любви нас простить не могли. Оттого и случилось когда-то давно в королевстве Приморской земли. С неба ветер повеял холодный стуч, он повеял на Аннабель-Ли. И родные толпой многознатной сошлись, и ее от меня унесли. Чтоб навеки ее положить в саркофаг в королевстве Приморской земли. Половины такого блаженства узнать серафимы в раю не могли. Оттого и случилось, как видно всем в королевстве Приморской земли. Ветер ночью повеял холодный стуч и убил мою Аннабель-Ли. Но любя, мы любили сильнее и полней тех, что старости бремя несли, тех, что мудрость у нас превзошли, и ни ангелы неба, ни демоны тьмы разлучить, когда не могли. Не могли разлучить мою душу с душой обольстительной Аннабель-Ли. И всегда луч луны навевает мне сны о пленительной Аннабель-Ли. Зажжется ли звезда, вижу очи всегда обольстительной Аннабель-Ли. И мерцание ночей, я все с ней, с незабвенной, с невестой, с любовью моей. Я с ней распростерт я вдали, в саркофаге Приморской земли.